И девочки сейчас танцевали, то, что мы находимся в мирном месте, то, что над нами не стреляют, и то, что к нам, я здесь уже говорю от, скажем, от всех львовян, что я здесь уже два года, что к нам не приходят, не стучатся. Может быть, вы видели по телевизору, вы, э, читали в прессе о том, что в настоящее время происходит в Крыму. Это на самом деле страшно. Я там бываю каждые, скажем, 3-4 месяца, потому что вся моя семья, мои дети, моя мама, все находятся там. Я в силу некоторых э, своих личных, скажем личной ситуации, связанной с наукой, я нахожусь сейчас здесь. И очень сложно думать о том, что твои родные в каждую минуту подвергаются опасности. У меня сын, которому 26 лет, и дочь, которой 22 года. Я каждый день в страхе думаю, дошли ли они до дома, как они себя чувствуют, не стало ли плохо сердце мамы, потому что то, что случилось в 2014 году, аннексия, оккупация Крыма, это